Ребята, всем привет, всем доброе утро, наконец-то у меня на канале это видео. Вы себе не представляете, как хотела его снять, как я переживала, что я не успею до Нового года. У меня, к счастью, очень много работы, и правда, я даже не знаю, когда я буду это видео монтировать, но то, что я его уже снимаю, какой-нибудь влогу, и сегодня, наконец-то, мы будем украшать наш дом, поэтому не переключайтесь. Будет масса всего интересного, будет распаковка посуды, распаковка новых игрушек, в общем, все то, что поднимает настроение. И самое главное, это знаете, что я вам сейчас покажу? У нас выпал снег, посмотрите, сколько много, это невероятно. Причем, чтобы вы понимали, здесь снег — это такая редкость. У меня Софа говорит: мам, как мы будем наряжать дом? Какая елка, ты что, на улице весна, на улице нет снега. И именно, представляете, в этот день, когда вы решили наряжать дом, выпала огромная куча снега, просто. Волшебство. Сегодня будет очень много интересного. Сегодня мы с вами устроим распаковку новогодней посуды, которую я заказала. Покажу вам, какая у нас будет елочка. В общем, мне уже не терпится, поэтому я пойду переодеваться и пошлите наряжать нашу елку. Ну что, ребята, мы готовы наконец-то украшать нашу елку, но у нас, правда, уже стоит 2 дня не украшенная. Вот так, как есть в голом виде, и сейчас мы начнем ее украшать. У нас уже здесь новогодние декорации, разместились шары. Кстати, шары мы купили мою огромную упаковку. И елочка у нас будет в белом, сером, бирюзовом оттенке. Да. Он такой, как елка, только не такая колючая. Не такая колючая. В общем, начнем сейчас вам все показывать, рассказывать, и будем все вместе украшать шары. Знаете, что нужно самое главное сделать, которое я больше всего не люблю? Это ниточки обвязывать. 25 шаров обвязать нитками. Так себе увлечение, но нужно делать. Приступим. А это с прошлого года. Единственное, мы в этом году еще купили вот такие вот шарики. И где-то гномиков, которых мы купили, покажем? Да, вот они, вот. Вот таких вот гномиков мы купили. Там есть еще побольше. Вот такого. И вот этих ангелочков, которые тоже прикольно смотрятся. Тоже их можно повешать на елочку. В общем, сейчас начнем. Так, ну что, елочка наша готова, и мы
перейдем сейчас к одному из самых долгожданных. Это камин. Я очень уже хотела его украсить. Он прям вот стоит и ждет, когда уже он будет прям очень-очень красивым. Сначала хотела сделать на него сапожки повешать, но сейчас понимаю, что это будет лишним. Я не нашла на самом деле красивых, чтобы мне понравились, поэтому мы просто украсим его декорациями, а вниз положу гирлянду вечером. Попозже Вартан мне должен привезти теплым цветом гирлянду, как огонь. Вот, и будет очень красиво. Что, начинаем? Ну что, ребята, все, мы закончили с нашей гостиной. Я, если честно, очень довольна результатом. Получилась такая собственная фотозона. Прям вот камин офигенно вписался, и елка у нас получилась очень красиво, несмотря на то, что мы ее хотели заменить в этом году, но решили не будем в следующем году уже заменять, будем ставить какую-нибудь высокую, заснеженную. Но я не жалею, потому что, в принципе, у нас очень красиво получилось все. И мы ее заснежили искусственным снегом, это тоже придало такой атмосферы. Ну, в общем, что, перейдем к посылке, которая пришла для кухни. Я решила ее распаковать вместе с вами. Я уже вижу, сколько здесь красоты. Ну, давайте начнем с того, что будет у меня на постоянной основе стоять на столе. Это набор для специй. Если вы замечали, у меня в кухне стоит поднос, на котором стоят цветы, набор для специй, салфетница и сахарница. Вот, в этот раз я решила заказать все новогоднее. И здесь такая подложка. Потом сольница с гномиками такая. И перечница. Тоже таким гномиком. Ну, очень даже миленько смотрится. Я думаю, будет на столе смотреться клево. Потом идет вот такая салфетница. Кстати, все у меня с разной коллекции. Не знаю, вот с одной коллекции все однообразно, одни и те же гномики. Как-то я решила, что пусть все будет разное, чтобы было все интересно рассматривать. Такая салфетница. Но салфетница, кстати, непонятная. То ли это Дед Мороз, то ли это гномик. Такая, в общем, симпатичная. Далее перейдем к сахарнице. Все так упаковано. Ой, ну сахарница прям очень крутая. Здесь идет в комплекте ложка. Нарисована елка заснеженная и лыжи. Прям очень красиво будет, я уже представляю, как это все будет смотреться. Так, дальше я заказала кружку. Кружка с легендарной красной машиной, с елкой на крыше и с горами. Кстати, мы живем в горной местности, и вот это прям, знаете, будет мне напоминать, что мы живем рядом, и нужно брать мужа и ехать в горы. Вот.
Мужу, кстати, не покупала чашку, он сказал, не хочу, у меня есть моя, у него большая есть чашка, с которой он всегда пьет чай, она тоже новогодняя, в общем, он сказал, что это маленькая, хотя достаточно большая чашка. Так, что там еще? И последнее, самое большое. Ой, ну это прям красота. Чайник с таким принтом, новогодняя елка заснеженная и олень, что ли, или лань, непонятно, что это такое. Ну, в общем, вот такая красота. Здесь 1 литр, 880 миллилитров. Ну, достаточно, он такой объемный и большой. Первое, что я вижу, его нельзя в посудомоечную машинку. Но пока у меня ее нет, я ее собираю. Так, ну, в общем, что? Я очень довольна посудой, очень красивая, новогодняя, и мне уже не терпится все расставить на кухню, поэтому давайте приступим к кухне к нашей и пойдем наряжать нашу кухню. Там я хочу заменить картины, ну, в общем, все увидите, все, пойдем. Ну что, я довольна. Правда, заменила здесь грецкий орех, поставила вместо елочки, так как вот как-то мы его иногда кушаем. Вот. Не знаю, и картины мне очень нравятся. Здесь написано «Счастливого Рождества». Сейчас покажу поближе нашего олененка. Здесь олень рождественский, такой новогодний. Мне все нравится. Так, ну а я пойду готовить сейчас чай вкусный. Чай буду делать с барбарисом. Добавлю имбирь и апельсин. В общем, сейчас.
Так, ну что, мне все, конечно, нравится. Набор очень красивый. Я его весь помыла. Вот, сейчас у меня, кстати, еще здесь гномики. Вот, типа таких. Но это реплика, тарелка, она с фикс-прайса. Оригинальная такая тарелка стоит 800 рублей, по-моему. Но это, как бы, я считаю, нецелесообразно покупать за одну тарелку 800 рублей. Вот. Что, ребят, я довольна результатом. Дома у нас хорошо, уютно. И это, конечно, не все, что мы задумали, так как еще в спальне хотим украсить гирлянду, но мы просто-напросто ее не успели купить. Мы ее к Новому году купим, и там у нас тоже будет красота, плед там положим, постелим, в общем. Еще, кстати, сейчас покажу. Вот входная дверь у нас украшена таким месяцем. В общем, не знаю, делала сама, мне, в принципе, нравится. Вот. Что, ребят, я буду с вами прощаться. Скоро вернусь с нашими привычными влогами. Будьте активными, мне, правда, очень это важно. Вот пример вам, у меня в ТикТоке стала какая-то бешеная активность, и меня прям это мотивирует снимать. Я каждый день снимаю по 5-6 роликов туда, и это мотивирует, потому что есть хорошая отдача, и прям вот хочется снимать. Я надеюсь, вы меня тоже поддержите в этом видео, и будет хорошая отдача. Пишите ваши комментарии, ставьте лайки. Всем пока-пока.